Вот мы развинтили вентилятор, допустим, у вас заклинил какой-то ШС, тут уже разобранный, да, и вы начинаете аккуратненько вытаскивать. Оно не вытаскивается. Это связано с тем, что назад, это задняя сторона с червяком для махания, а это сторона с винтом, передняя. Вот эти косы, которые на статоре, они отдают ротор только вперед. То есть нужно вытащить его, назад его вытащить нельзя. Соответственно, если вы начинаете постукивать, то вы подорвете какой-то проводник в этих катушках. Вот в чем ошибка. Поэтому нужно ШС, заклинивший, отогнуть лепесток и вынуть вместе с ротором. Вот так вот.